Сегодня, 24 июля, мы собрали здесь у мемориальной доски, открытой в 2015 году, память о солдатах вооруженных сил Украины, Национальной гвардии Украины и добровольческих батальонов. В этот день хочется склонить головы и почтить память всех тех, кто пожертвовал своей жизнью ради чистого неба над колыбелем Донбасса, кто вернул наш город в мирную жизнь, не жалея себя в борьбе за единство нашей страны. Давайте. мрія в нас лише одна, щоб закінчилася війна. Присвячується. Мы, например, счастливы. Я даже не могу представить, если наш Но город остался видели, под этой мразью. Воины, вот они в 25 километрах, что творят. Поэтому благодарность, прав, мы даже не знаем, как вы ее выразить. Захищали. И в дальнейшем шли в нужном направлении. Она будет защищать, она права Сегодня в городе Лещанск проходит мероприятие, посвященное третьей годовщине освобождения города Лещанск от незаконных банформирований. Городом запланированы были три мероприятия сегодня по возложению цветов возле памятной доски, возле памятника генерал майору Радиевскому и 24-й окремо-механизованной бригады. Также патриотами города Лисичанское спланировано мероприятие, концерт на площади, автопробег будут спланированы, ну и показ техники.